Мгм. Да, и еще раз всем добрый вечер. Всем, кто сейчас есть онлайн, присутствует. Также приветствуем всех, кто в записи будет смотреть эту встречу. Мы надеемся, что множество людей смогут присоединиться к этому разговору даже спустя дни, недели и месяцы. Потому что темы, которые мы будем поднимать, они важные, они будут иметь значение на годы, на десятилетия. И я коротко расскажу о том, что это за встреча, что нам предстоит. И потом я представлю наших друзей, даже не скажу гостей, потому что это наши друзья и партнеры в Южной Африке. Может быть, и чтобы Юга перевел Маринусу все, что ты сейчас сказал до этого. Да. Okay, so we are just welcoming everyone here, and we are not just these people here with us aren't just guests; they are really part of us and our family, and we've really grown closer to one another after our visit to South Africa. So, welcome to all. Да, и сегодняшняя встреча, она очень важна для нас, потому что уже более 7 лет мы с Анастасией и с нашими друзьями из ЮАР живем вот в этой мечте и видении от Господа. Потому что в 2016 году, когда мы были в Южной Африке, Господь дал слово о том, что Он хочет построить мост между деловыми людьми, верующими из ЮАР и России. Юга, будешь переводить? Или можно идти Да, дальше? это будет просто вкратце буду переводить пока для Маринус. And what the Lord has shown us, we've been dreaming about building this bridge for 7 years, and now the time has come that our dreams are being fulfilled. This bridge is now being built. Да, и наша поездка в 23-м году, октябрь-ноябрь, была таким важным шагом. Мы много молились, 7 лет мы молились, ожидали, Бог открыл двери в прошлом году. И очень много могу рассказывать об этом, но вы уже слышали эту историю не раз. И вот сейчас, в 24-м году, мы продолжаем работу в этом направлении, и работа ведется очень большая. Вот за кадром, то, что не видно сейчас, и на той стороне в ЮАР, это и Юга, Маринус, другие люди, и мы, очень много ведется работы, чтобы этот мост был построен. И вот сегодня первая встреча, такая открытая, на которую есть возможность прийти всем желающим, и мы начинаем этот процесс, и начинаем цикл передач ежемесячных эфиров с нашими друзьями, предпринимателями из ЮАР. And so right now we are starting in our next step for 2024, and this is the very first of our new cycle of programs that we will have in this year. Да, и я хочу представить, хотя многие, возможно, уже знакомы с нашими друзьями, но я хочу еще раз в почтении представить наших гостей. И, во-первых, это пастор Юга Банникер, и это особенный человек в нашей судьбе, потому что вы знаете, что есть особенные люди от Бога, от которых очень много зависит в нашей жизни. И пастор Юга, его семья, его жена Рика, его 3 детей, они 16 лет были миссионерами в России. Поэтому он сегодня по-русски говорит, может переводить с русского и на русский. И мы были в России сотрудниками, партнерами. И после того, как его семья вернулась в ЮАР, мы остались друзьями, остались партнерами, сотрудниками. И это очень драгоценный для нас человек, поэтому, Юга, добро пожаловать. Очень Спасибо, рады. дорогие. А еще Юга нас венчал. Он причастен в полном смысле слова к нашей семье, к Международной академии христианского коучинга, к формату того, что родилось в результате того, что ты, Юга, вместе с Господом благословил 8 лет назад. Да, Настя, смотрю на вас, и вы просто вечные
оно работает через десятилетия, поэтому если вы хотите, чтобы Юга вас венчал, подумайте об этом. Любим вас. Да, и второй наш друг и наш партнер – это Маринус Белл. Our partner Marinus Bell and our friend. И он о себе, возможно, чуть больше расскажет. И у вас, друзья, есть возможность сегодня задавать вопросы. Вот есть чат, пожалуйста, задавайте вопросы, комментарии ваши, все это приветствуется. И с Маринусом у нас тоже многолетние отношения. С 2016 года мы плотно очень взаимодействуем. И его семья тоже особенная, потому что его папа и мама на протяжении многих лет, 25 лет, если я не ошибаюсь, они были миссионерами на территории бывшего Советского Союза. Это Украина, Россия. And so, Marinus, we are welcoming you and also giving really honor to your parents who have been working in these regions for 25 years. It's such a great privilege to have you here. Also, people will have the opportunity tonight to ask questions. And so in the chat, there will also be questions. And most probably you'll be sharing a bit about yourselves also. We are really looking forward to it. Итак, у нас впереди есть около 2 часов, и я передаю слово Маринусу. Друзья, прошу вас поддерживать, комментировать, ставить ваши реакции и внимательно участвовать в этом диалоге. Маринус. And so we have about 2 hours in front of us. I'm giving over to Marinus. You can ask your questions, give your commentaries, and let's go for it. Thank you very much. I can just say it's an extreme honor to be part of this journey. Спасибо большое. Это великая честь для меня, чтобы быть частью этого путешествия с вами. We've been waiting for this moment very long. Мы ожидали того момента очень долго. And since Oleg and Nastia's visit to South Africa, we've already started certain negotiations to do some constructive business between South Africa and Russia. И с тех пор, как Олег с Настей с группой посещали нас в ЮАР, то начались уже ряд переговоров для того, чтобы у нас были первые предпринимательские деятельности между Россией и ЮАРом. We really believe the time is now. Мы действительно верим, что время сейчас. And I'm not saying that from a populistic point of view. It's been confirmed over and over, just by the normal negotiations happening between Russia and South Africa. But we also believe we have a word of God to say now is the time. Я не просто говорю так, но действительно мы видим Божью руку на том, чтобы сейчас мы сотрудничали вместе, и также мы видим, как сильно развивается отношения между Россией и ЮАРом именно сейчас. Так что сейчас это Божье время для нас. All right, so I know if you're anything like me, to sit and listen 2 hours to someone, it's going to be very tough. Если вы немножечко даже похож на меня, то тогда, чтобы выслушать человека в течение 2 часов, это очень трудно. So please, in the chats, ask your questions, and you are welcome. We are welcome to deviate from the presentation. And if there's an urgent question that needs to be asked, we will answer it immediately. So please do not wait till after I've done before you start to interact. Итак, во время разговора в любое время вы можете прерывать меня, вы можете задать вопрос или добавить мысль или мудрость, или даже в чате оставить какие-то мысли или вопросы. Так что не ждите до конца моей презентации. В любой момент можно участвовать. All right. So I'm going to share my screen and just share the PowerPoint presentation. Now, I must say, obviously, I don't understand. I cannot read Итак, я like you do. поделюсь с вами. Вот здесь есть просто перевод такой. И попрошу Олега, чтобы он прочитал его. Marinus, you will say when Oleg needs to start reading it, yeah?
All right, so I'm going to start just with a few entrepreneurial statistics about Russia, which Oleg is he's Итак, just going to read. несколько статистики по предпринимательству по России, и тогда мы вместе прочтем определенную информацию на этом документе. So I've used Google Translator. So if the translation is not perfect, I'm sure the real translator will translate it correct for us. Thank you, Oleg. Использовал я Google переводчик. Если что-то где-то не то, то, пожалуйста, прошу ваше прощение и терпение. Спасибо, Олег. All right, so Oleg, you can just read through the first few slides and then tell me I'm just page over, all right? Олег, прошу прочитать через несколько пару слайдов. Да, друзья, и вот некоторые данные по статистике по России. Только 7,7% взрослых людей трудоспособного возраста являются начинающими предпринимателями. Это данные по России. Предпринимательство, то есть меньше 5%, предпринимательство продолжает играть небольшую роль в экономике, не только по сравнению с другими странами БРИКС. Это, вы знаете, Бразилия, Индия, Китай, ЮАР, но и по сравнению со странами Восточной Европы. То есть в России... Если можно просто здесь добавить, извини, Олег, да, мы конечно. с вами, конечно, знаем, что по странам БРИКСа, то у нас есть новые друзья, да, с 1 января. Я уверен, что это всем известно. Эфиопия, Египет, Эмираты, Иран и Саудовская Аравия. Так что... Ну да, БРИКС это будущее, мы это знаем. Это точно. Да. Да, ну вот ситуация такова, смотрите, что в России не только низкий уровень раннего предпринимательства. Кроме того, большинству состоявшихся компаний не удается преодолеть начальные этапы развития. То есть предпринимательство в России только начинает становиться на ноги. Next slide, please, Маринус. So I just wanted to highlight one thing there. You can see Russia. Я хочу подчеркнуть один момент здесь. And I mean, I'm saying it this just as it is. The Russians are a very intelligent nation. There's no doubt about that. Я знаю, что русский народ, в общем, очень мудрый народ. Нет сомнений в этом. But the entrepreneurial flame hasn't been ignited as it can if you look in comparison to the other BRICS nations. Но просто огонь предпринимательства еще не горит настолько, как в других этих странах БРИКСа. So what I felt in my heart, the next year or two is going to be crucial for the entrepreneurs in Russia to stand up and start to build pipelines for the overflow to come. И то, что я почувствовал, это в своем сердце, это то, что следующие 2 года будут очень важные годы для России, для того, чтобы создать платформу для будущего предпринимательства. So you are in for a wild but very exciting ride. Так что впереди вас с нами очень классные и немножечко дикие путешествия по этому новому этапу. Thank you, Oleg. Так и есть. Я могу продолжить, да, Йога? Да. Ну и вы видите текст, но я озвучу все равно, чтобы звучало также. Непопулярность предпринимательства в России, это мы все еще про данные статистики, частично можно объяснить негативным восприятием предпринимательских возможностей тех, кто в настоящее время не занимается бизнесом. Ну, вы знаете, что отношение такое, что бизнес – это грязно, это грязные деньги, это нечестно и так далее. Это предубеждение еще есть в России. Я тоже свои комментарии по ходу буду вставлять. Только 18%, вот, это данные исследований, и я думаю, что им можно доверять, только 18% непредпринимателей считают внешние условия благоприятными для открытия бизнеса. То есть большинство людей в России считают, что бизнесом заниматься нельзя, потому что внешние условия тяжелые. Но для предпринимателей эта цифра более чем в 2 раза. То есть, смотрите, мышление отличается. Предприниматели думают, что возможностей в 2 раза больше, чем проблем. Страх неудачи мешает со 42% непредпринимателей начать свою деятельность. Уже здесь ключи для кого-то. Почему не получается? Средний начинающий предприниматель
по статистике в России это мужчина в возрасте 25-34 года со средним или с высшим образованием. Традиционно высока доля хорошо образованных предпринимателей. Видите, чем вот выше уровень образования, тем шире кругозор и шире уровень мышления у людей, тем легче им двигаться в предпринимательстве. Это хорошая такая взаимосвязь. Да. Next slide, please. И около 90% населения в России не только не занимается предпринимательством, но и не видит возможности вообще для себя строить бизнес. То есть вот такое отношение, что нечего ловить. Федеральное правительство и во многом региональные власти идеологически стараются поддержать развитие частного предпринимательства в России. За последние годы количество мер господдержки значительно выросло, хотя по-прежнему не покрывает всех потребностей нового и растущего бизнеса. Кроме того, отсутствуют прозрачные правила и логика взаимодействия компаний и государств. Ну, в общем, проблемы есть в нашей реальности. Да. Анастасия? И я хочу здесь добавить то, что Маринус написал, поскольку мы работаем с бизнесом и с предпринимателями, что многие не знают как. Вот есть те, которые, да, не видят возможности, а многие не знают как. Они бы, может быть, и хотели, они верят, и у многих верующих людей у нас очень молодое стало предпринимательство. У нас такой тренд появился, предпринимательство 16+, что очень много предпринимателей хотят развиваться из молодежи. То есть они не хотят идти на работу, но они хотят иметь какое-то свое дело, 16+. And so Nastya is saying that firstly, there are of course many people who want to do business, but they don't know how to do it. And then a second trend that Nastya is talking about in Russia is that young people, we talk about 16 years and older, they do not want to go to a normal job. They do not want to go to work. They want to do business. And this is a very new, interesting trend that we are observing in Russia. Wonderful. Right, so Отлично. Да, и еще. Yes. Да. Низкая доступность. Есть еще, да? Slide, please. Just go back one. Низкая доступность финансовых ресурсов для новых и растущих компаний является одной из наиболее острых проблем, стоящих перед российским бизнесом. То есть не хватает инвестиций. Да? Доступ к финансам для новых компаний затруднен из-за высоких процентных ставок по кредитам. Ну вот, что у нас Центробанк делает, вы в курсе. Это препятствие. Да. Next slide, please, Маринус. So, I mean, what you've just read, it's a massive challenge, but it's also a massive opportunity. You know. То, что мы видим, что то, что мы читали сейчас, это огромный вызов, конечно, но это трудность, но это тоже большая возможность для нас, для тех, которые могут преодолевать его. This slide just shows there's a real gap in the market, and there's a gap in the market for finance, but also the financier will be very well off if he sees the gap. It's an entrepreneurial gap right there. И вот, как раз там, где мы видим нехватку, что что-то недостаточно, то это как раз возможность для предпринимательства. Да, и о вызовах пару слов. Вклад большинства предпринимательских фирм в экономический рост страны весьма невелик. То есть это малый и средний бизнес. Но они играют серьезную роль в развитии предпринимательского общества или мышления, о чем мы сегодня говорим. России нужны владельцы бизнеса, необходимо найти выгодный баланс между инвестициями и результатами. Большинством российских предпринимателей движут внешние обстоятельства. Чистая необходимость или смешанные мотивы. Ну, желание заработать финансов, чтобы повысить уровень жизни. Я так понимаю. Негативное восприятие возможности открытия бизнеса, столь широко распространенное среди непредпринимателей, может остановить приток новых предпринимателей. Поэтому борьба с этим восприятием имеет решающее значение. Вот это важно, потому что в рамках именно этого вызова мы и проводим цикл наших встреч, чтобы помочь многим людям преодолеть этот разрыв между внутренним побуждением и внешними страхами и ограничениями, чтобы мы вошли в предпринимательскую реальность.
And Marinus, what Ollega is saying is that exactly because of this challenge, this gap that is existing, this is one of the main reasons why we are doing this series of meetings. Yes. On my notes, I've highlighted there, Russia needs business owners. Для меня просто ключевой момент это то, что Россия нуждается в предпринимателей. Это просто большой факт. And I mean, just for the people that's attending the session, we've experienced Oleg and Nastya, and I've met them over 7 or 8 years ago, and where they were then and where they are now it's a dramatic. How they've grown in knowledge, but also entrepreneurial capabilities. И, конечно, то, что я, Маринус, то, что я видел в плане Насти с Олегом, конечно, где они были лет 7 назад и где они сейчас находятся как предприниматели, это очень впечатляющий путь, который они преодолевали, и это сильно впечатляет нас. Yes, so I mean, they are carrying the entrepreneurial flame inside of them, and they are really forerunners in this whole process. Они несут внутри себя этого огня предпринимательства. Они как пионеры в этом. And there are a few others on this call that I recognize from the tour that I'm going to tap in with you a little bit later, right? И, конечно, еще пару моментов, которые я заметил во время визита группы VR, и я попозже я немножко говорил об этом с вами. Right, so I've been involved with entrepreneurial development literally from grassroots level, working on a very simple basis. I've been involved with the development of entrepreneurs. Очень долго я уже занимаюсь развитием предпринимателей. И именно прямо с нуля. Как с нуля поднимать их? Yeah, so it doesn't matter how successful you are as a business person or an entrepreneur, the basic principle stays the same. Всегда базовые принципы, они те же. Неважно, станешь ли ты большим бизнесменом или нет, но есть базовые принципы, и мы должны понимать их для того, чтобы увидеть успех. So the purpose of this PowerPoint is not to sound intelligent or smart or even too simple. I'm just going to share some basic things that you most probably know, but it will just help to bring everything together. И то, что я поделил с вами, они кажутся, возможно, очень простыми. И я не хочу считать себя как умными, но эти моменты, они настолько важны для нас. So the important question to ask is, if you have a business, my question is, can you disappear from your business for 3 months and the business will still do very well? И ключевой вопрос, который ты должен задавать себе, это то, если я занимаюсь определенным бизнесом, и я исчезну в течение 3 месяцев, может ли этот бизнес продолжаться так, как он есть сейчас? If that's not possible, then you're only self-employed. А если твой ответ этот нет, это значит, ты просто работаешь для себя. Это еще не бизнес. Если ты можешь просто исчезнуть в течение 3 месяцев, и бизнес и так продолжается, то это есть настоящий бизнес. Okay. And I will just share the 4 distinctions in terms of business as I see them. The first one is a professional person, and self-employed, and a business owner, and an entrepreneur. And we're going to talk about all 4 of them. И вот эти 4 момента, они очень важны. Это то, что то, чем отличается успешный предприниматель, он профессиональный, он частный предприниматель, он именно является владельцем бизнеса, и он настоящий предприниматель. Okay, so the first one is the professional people. You'll see there's a doctor, there's a teacher, there's a lawyer. Итак, профессионалы. Если мы видим, здесь есть врач, здесь есть учительница и так дальше. Профессионалы. But if the doctor doesn't go to work, his office is not operating. If the lawyer doesn't go to office, his business is standing still. Но если доктор, если врач не будет ходить на работу,
тогда не будет операций, и поэтому не будет деньги. И поэтому это просто работа, это еще не бизнес. So that person is not an entrepreneur, he's just a professional, and we need them. Тот человек не предприниматель, он просто профессиональный человек. И мы нуждаемся в таких людях. So there's one interesting thing that you don't know about me, and that is that I am one of the triplets. И нечто очень интересное по поводу себя, это то, что я являюсь одним из тройняшек. Of course, it was a shock to my parents because I was supposed to be the fourth baby, and then number 4 became 6. И вот это интересно для моих родителей, потому что я должен был быть ребенком 4, и тогда я стал ребенком номер 6. So this is my one triplet brother. You'll see the clear distinction between him and me is he's got hair, you know. И вот beautiful. один из моих братьев тройняшек, и как вы видите, сильное отличие между мною и ему, это то, что у него есть волосы. Right. So let's just take a doctor as an example, okay? You get a И вот doctor. врач, допустим, он является врачом. You've got a doctor that has his own practice. No У него more. есть собственный свой бизнес, где он работает, свой собственный консультации как врач. Now, then you have a doctor that's in charge of a hospital. И тогда есть тоже врачи, которые управляют больницей. Then you get a doctor. He's the chief executive officer of a group of hospitals. И бывает тоже врач, который является CEO целой группы больниц. And you see, they've got the very same education, but they operate in different levels. Вы видите, что их образование те же, но они работают на разных уровнях. So why I put the photo of my brother Walter here, because he's a doctor, but also an entrepreneur. And I'll explain right now И why. почему я поставил сюда фотографию своего брата? Он является врачом, но он также предприниматель. So he sees patients coming to him every day, but he saw that his patients, he believes them to be healthy. So he opened a health shop in his practice. И вот каждый день его пациенты приходили всегда к нему для того, чтобы чего-то получить от него. И он понял, что есть также нужда для того, чтобы открывать магазин по здоровью там, где он работает. So while he's seeing patients, there's another stream of income running from the health shop. Итак, пока он видится с пациентами, то его магазин по здоровью тоже работает и тоже создает второй поток дохода для него. But then he also saw a gap in the market. He saw there's a huge gap in the market for stem cell technology in South Africa. И он также видел, что есть определенное открытое пространство в ЮАР по медицине, и он решил, что он будет заниматься этим открытым пространством, которое никто другой пока не занимается. So he appointed someone, and that person is an expert in stem cell development, and that's part of his practice. И он тогда занимал на работу экспертом, который является именно экспертом по этому нишу, которая еще не заполнена в ЮАР. И сейчас этот человек тоже работает в его бизнесе. Then, when he started that, the veterinary society came to him and said, "But can't he do stem cells for horses?" И вот пока он там был, то ассоциации ветеринаров, они сказали, а ты не можешь также применять свою технологию для лошадей. Then he also saw that the house next to his practice was coming available, and he bought that house, and in that house he put in physiotherapists and all those added values. А следующее он заметил, что рядом с его бизнесом есть дом, который продается. Он тогда выкупил этот дом, и так он поставил туда команду терапевтов и разных других людей, которые также занимаются с пациентами. So quite recently he had to go to Turkey for an operation, and he told me when he was away, the practice was making good money.
И недавно он должен был поехать в Турцию на операцию, и он говорит, знаешь, пока я находился в Турции, то мой бизнес сделал мне хорошие деньги. So you see that's the difference. Okay, he doesn't need to be there because the practice is running without him. Вы видите разницу? Разница заключается в том, что пока он отсутствует, его бизнес продолжает работать и создает множество финансовых потоков для него. So my other brother is a dentist. Вот другой брат у меня из страняшек, он является зубным врачом. But he loves the farming and he loves animals. So apart from his dentistry practice, he planted huge amounts of macadamia nut trees and he's got sheep and other livestock. Но он также любит сельское хозяйство, фермерство. И вот он купил ферму, и там есть всякие дерево по макадамии, и там есть овцы. И сейчас у него есть продвигающая и процветающая ферма. Okay, so can you see it's totally different, but it's entrepreneurial thinking. Вы видите разные дела у них, но у них обоих есть мышление предпринимателя. So the question is, are you able to scale your business? And if you are able to scale the business, then it means there's an entrepreneurial edge in what you're doing. И здесь вы видите, что они могли поднимать бизнес на совсем другой уровень. И вот эта способность, это то, что именно дало им, то есть они могли масштабировать свой бизнес совсем на другой уровень. И это сделает их, или сделали им хорошими предпринимателями. Okay, so the following people, it's a graphic designer and a physiotherapist. И вот здесь вы видите графический дизайнер и терапевт. So can you guess, are they entrepreneurs or not? Как вы думаете, они предприниматели или нет? They could be, but from what I see here, Возможно, but they are at this stage they're only self-employed. но здесь мы видим, что они работают на себя. И поэтому пока они еще не являются предпринимателями. Okay, does that make sense? Это имеет смысл, да? Right. The next one is then the business owner. Вот, теперь мы видим следующий уровень. Здесь владелец бизнеса. The business owner could be an entrepreneur, right? А владелец бизнеса, возможно, он также и предприниматель. But what we're saying, you have a business, and so what it means, instead of being self-employed, you employ other people to do the work that you would have done, and you manage them. Это значит, у вас есть бизнес, вместо того, чтобы нанимать себя, я найму кого-то-нибудь другого. И это уже является предпринимательским характеристиком. So what we are saying, it is very important as you grow as an entrepreneur to not skip the steps from being self-employed to being a business owner to being an entrepreneur. Очень важно, потому что, во-первых, надо понять, что ты должен быть профессионалом, а потом ты уже являешься владельцем бизнеса, и тогда ты станешь предпринимателем. И эти шаги нельзя пропустить, надо проходить их. I've just seen from the mistakes I have made, it is important to go through the natural process of growth and not to be too haastig. И я посмотрел на также и ошибок в своей жизни. Я видел, что если я пропускаю одного из этих шагов, и тогда будут проблемы. Так что нельзя здесь спешить. Надо позволять естественному процессу, чтобы проходить через этих шагов развития. I'll give you a very simple example. Let's say Простой пример. I have a potato and I give you a potato. And Вот. but you У меня есть картошка, и я дам тебе картошку. But you give your potato double the amount of water as I give mine. Вот твоя картошка, вот ты дал немножко водичку, поливал его, но на 2 раза больше, нежели я.
Does it mean your potato will grow twice as fast or not? Это значит, твоя картошка будет расти в 2 раза быстрее, нежели у меня? It won't happen, right? So that's why I'm Нет. saying it's a natural process. Это естественный процесс. Yeah, you might have we have a son, you know, he's now 13 years old, and Нашему сыну сейчас 13, he's becoming a teenager. и сейчас уже становится подростком. So, you know, when he was 10 years old, he was this nice little boy, but now he's a teenager, and I wish he could skip puberty, but it's not going to work like that. Вот, а когда он был 10-летним мальчиком, то он был такой приятный мальчик, а сейчас он уже станет крутым тинейджером, и иногда я думаю, хотелось бы, чтобы он просто пропустил этого переходного возраста, но так нельзя, он должен проходить этот переходный возраст. All right, so that's why we're saying you must become dangerous to your business. И поэтому мы всегда говорим, ты должен стать опасным для своего бизнеса. What do I mean by that? I mean by that Что я имею в виду? you have to know every single aspect of your business, even if you don't like it. You need to know it. You need to know it, yeah. Ты должен знать каждый момент своего бизнеса. Если даже тебе это не нравится, надо знать всех моментов своего бизнеса. So even if you are the CEO and you're selling stuff, my question is, who wrote the sales process? Because if you were not involved, how would you know it's going to work if you were not involved in writing the sales process? Допустим, если мы смотрим на процесс продажи, а ты являешься главой компании, то кто именно написал этот процесс продажи в компании? Если ты этого не делал или ты не управлял этого процесса, то как ты знаешь, что это сработает? Otherwise, what's going to happen? You are going to have salespeople in your team. They're going to come back to you and say, no, we're failing, and so, some things are wrong. And you will know if they're telling the truth or not, because you've gone through it. Если ты сам понимаешь этих ключевых процессов в своей компании, то ты можешь поднимать других людей. Иначе у них будет абсолютный неуспех, а ты не поймешь почему. Ты должен знать свою работу для того, чтобы поднимать других в своей компании. Right, so I'm going to share, with the next slide, I'm going to show you a picture of two entrepreneurs. Unfortunately, it's not Russian entrepreneurs, because I do not really know Russian entrepreneurs, but I'm sure I'm going to learn to know a few Russian entrepreneurs in the near future. Вот, теперь я покажу вам слайд двух предпринимателей. К сожалению, они еще не русские предприниматели, потому что я пока много из них не знаю. Но вот, пожалуйста, две предприниматели. Посмотрите. Вот. So I think these two people don't need any introduction, right? Я думаю, не надо вас познакомить с ними. It's Richard Branson on the left side, and you know he's well known for Virgin Airlines, Virgin Active Gyms, Virgin Records, a lot of product connected to the Virgin brand. И мы знаем Ричард Брэнсон, англичанец, у него есть целый групп разных компаний. Это идет от тренировочной залы до авиакомпаний. Столько много разных компаний есть под его брендом Virgin. Okay, and then obviously you know about Elon Musk, and I must say Elon Musk is actually, for those of you who didn't know, he's actually proudly South African. И тогда вот Элон Маск, и для кого из вас, которые не знают, он, конечно, является южноафриканцем. I mean, he's got SpaceX, Tesla. У него SpaceX и Tesla, и целый ряд компаний. His mom told the stories. He once went to his son and said, Elon, you must really focus on this one very important business. И он говорит, однажды мама подходила к нему и сказала, Элон, ты должен сфокусироваться на одним важным бизнесом, только на одним. Так что имей фокус. He listened to her very, very carefully, and he said, it's exactly what he did not do. И он говорит, он очень внимательно
вы слышали ее, и он говорит, это точно то, что он не делал. But I mean, if you follow his own story, there was a time that he was so close to breakdown and failing because everything went wrong in his businesses. И если вы уже следили за его историей, вы знаете, что был момент, когда он почти был банкротом, и еле-еле успел выйти из этого банкротства. Right. So the question in this next slide is, how scalable is the project that you are working on? Hugo, you can just read through that if you don't mind. И вот вопрос, насколько масштабируемый проект, над которым вы работаете, каковы возможности расширения, роста и добавления новых инноваций или нет продуктов, которые дополняют, или как в случае с Илоном Маском и Ричардом Брэнсоном, разнообразны по своей природе. Okay, are there any comments at this stage, or Oleg, if you want to Сейчас add? есть уже какие-то вопросы, есть уже какие-то моменты, которые вы хотели бы добавлять к этому разговору, то, пожалуйста, есть возможность. У нас есть некоторые вопросы в чате, но, может быть, в процессе мы получим на них ответ. Может быть, в конце выделить блок вопросы, которые не получили ответа, чтобы могли прозвучать. And I already see a few questions in the chat, but maybe let's finish this block. That would be my suggestion. And then we can look at these questions. All right. Okay. So if you're an entrepreneur, there's a few things that will be definitely part of your journey, and that is failure and self-doubt. И вот если вы являетесь предпринимателем, то будут определенные моменты, с которыми вы обязательно будете встречаться. И это неуверенность в себе, и, конечно, это тоже просто отсутствие успеха в чем-то, когда что-то будет совсем ломаться. So I thought of just sharing quickly 3 examples of people that, you know, I'll just give a short testimony of their own journey. Вот просто быстрое свидетельство путешествий этих 3 людей. Хотелось бы поделиться с вами. So this guy on the top, his name is Hannon, and he is selling. Вот человек наверху, его зовут Ханун. And he's selling beauty products for women. Он продает продукты для красоты, для женщин. But he was so poor that he literally lived on the streets and slept in his car. Он был настолько бедный, что он жил на улицах и спал в своей машине. And he started off by selling bread to people on the street from the boot of his car. И он просто начал с тем, чтобы продавать хлеб прямо из своей машины людям проходящим. But as you can see, he's quite attractive, like myself. И как вы видите, что он довольно симпатичный парень, так же, как и я. That is a shit, okay. So, Это шутка. but he started to understand his value, and he developed a range of beauty products, and he started to make ladies beautiful. He started И to он make. тогда стал понять свою ценность, и тогда он стал разрабатывать целую серию, целую линию продуктов по красоте для женщин. But it started with a huge heap of self-doubt. Is he able to do Но it? вначале он настолько сомневался в себе, возможно ли я достигать такого. The 2 other guys, the one on the left, they are both 2 of my online mentors. The one is yes. И тогда здесь 2 человека, которые видите внизу, они оба как менторы для меня, они как наставники для меня, онлайн-наставники для меня. His name is Brennan Burchett. Now, Brennan Burchett, he shared his story from, he wanted to be an entrepreneur and a business person, but he says he was just fooling around, and he was he was a fake, he wasn't real. И вот здесь Бrennan Burchett, человек слева, он говорит, очень хотелось бы заниматься бизнесом, но на самом деле он просто был фейк.
он не был настоящим человеком. He was trying to write the book, but he was actually just doing social media and wasting his time. Но он пытался написать книгу, но он говорит, вместо этого он просто все время находился в социальных сетях и терял свое время. Also, he doesn't come from a wealthy home. И он также не вырос в богатой семье. So he used the bedroom of his girlfriend. That was his office. At a very small table, and her bed was part of his what is a lesenaar? Да, и вот он использовал спальню своей девушки как офис, и вот ее кровать именно был его рабочий стол. So he said one day on the bed was his bankruptcy documents. He was filed for bankruptcy, and all his Он говорит, однажды лежал на этом кровати, который есть его рабочий стол по дням, там лежат документы о его банкротстве, его компании. And all the outstanding bills was lying on the bed, and his girlfriend. И также там на постели лежало все документы, которые говорили о том, что он должен столько людям деньги. And his girlfriend came to bed, and she got into the bed, and all these bills and all this bankruptcy documents, she felt the weight of that on her body. И когда девушка уже хотела спать ночью, то весь ее кровать был покрыт этими документами неудачи. And he said that was the trigger for him to change. Он говорит, когда он видел свою девушку, и на нее лежит эта тяжка документов, которые говорят о его поражении, то в этом моменте нечто произошло внутри него, чтобы он изменился. He said that evening he started to type his book. And for 19 days he was typing his first book. Он говорит, в тот вечер он начал написать свою книгу, и в течение 19 дней, чуть не день и ночь, он написал свою книгу. And his first book was a bestseller. And after that, he had 5 more bestsellers. И вот эта первая книга у него стала бестселлером, и после этого он написал еще 5 книг, и они все стали бестселлерами. Right. The other guy, his name is Vusi Tembekwayo, and I'll just share something very short about him. И вот человек справа, его зовут Буси Тембеквайо, и я немножечко поделюсь с ним о нем вкратце. At a very young age, he won the World Champions Public Speaking Competition. Как молодой, очень молодой парень, он выиграл всемирный конкурс по публичные выступления. But the year before that, he was so bad that people booed him off the stage. А прямо год до этого его речь была настолько плохим, что люди просто его выгнали со сцены. So you can imagine how much he doubted himself. Но представь себе, насколько он сомневался в себе. He also shares in his own testimony, he realized that he has to run his own race and not focus on all the other people around him. И он тоже говорит, когда он сосвидетельствовал, он сказал, он понял, что он должен определить свое собственное поприще, и он не может находиться в поприще кого-то другого. Это его собственное поприще. Перестань смотреть на людей вокруг себя. So let's just look at a few reasons why people doubt themselves. I just want to ask you, Marинus, just this Busi Temekwayo, can you just share how successful did he become? Насколько успешным мой вопрос стал Буси Темекwayo? Я знаю, поэтому задаю ему вопрос. You can Google him. He is a worldwide renowned speaker, and he has multiple companies
he's a billionaire today, you know. So Сегодня он является известным спикером по многим странам, он имеет много компаний, он уже является долларным миллиардером сегодня. what I will do, I will definitely after the session, I will share with Oleg all the links, the YouTube links, and all the people I've mentioned. I'll share the information so that you can follow them if you want to. И после сегодняшней сессии с вами я также вышлю вам ссылку на этих людей, чтобы вы сами могли исследовать их и посмотреть, как они преодолевали свой путь и какие успехи они сейчас уже достигали. But Vuziti Maguire said, he said, oftentimes people, they've got this great ideas, but they don't act because they don't think they're good enough. И Вусити Миколаевич, он говорит часто, у людей таких прекрасных идей, но из-за того, что они сомневаются в себе, они не предпринимают никаких шагов, и поэтому ничего не происходит. All right, so if you look at the next slide, the first one says it's an imposter syndrome, meaning to say some people, they just don't feel they deserve to be successful. И мы видим здесь написано синдром самозванца, ощущение, что ты этого не заслуживаешь. Something caused them to make them believe that they were not born and destined for huge success. It's for other people, but not for them. Из-за того, что какие-то вещи произошло в их жизни, они верят, что они недостойны достигать успеха, как другие люди, и поэтому чувствуют себя самозванцем. You know, some people, I remember once I did some training at one of the mining companies, and we spoke about dreams and desires. And the one guy, he was working in the engineering environment, but when I spoke about dreams, he said, Marines, my desire is I want to be a car salesperson. И вот однажды я занимался обучением в одной группе шахтовой компании, и там были разные менеджеры, и я разговаривал с ними о том, что надо иметь мечту. И один из них сказал, знаешь, Маринус, я всегда хотел продавать машины. Это и есть моя мечта. And we spoke about all the things why he doesn't want to make the leap of faith. You know, it was what will happen to his family, what if I fail, that type of comments. И тогда я разговаривал с ним. У нас после обучения, после сессии был живой разговор с ним. Я задал ему вопрос, почему ты не хочешь делать этот шаг и начинать свой бизнес по продаже машин. И он сказал, а если вдруг я не буду успешен, а у меня есть семья, так что этот страх перед провалом, это был именно то, что держал его. 2 years later, I mean, that was the end of the session, but 2 years later, I came back to the town and I could not believe it. I was walking in a restaurant and here he was sitting. И вот 2 года спустя, этой сессии, которую я проводил там в этой крупной компании, я снова оказался в этом городе и находился в ресторане и не мог поверить своим глазам. When he saw me, he jumped up, he ran to me, he said, Я видел этого человека, когда он меня увидел, он прыгнул, и он побежал ко мне. He ran to me and said, Marinas, I'm living my dream. I am selling cars. И он говорит, Маринус, я живу своей мечтой, я продаю машины сейчас. And he was coming to fetch his family, and they moved to another town, and today he's very, very successful. И вот сегодня он супер успешный, они переехали в другой город, он живет своей мечтой, и он имеет огромный успех. Some people, they really, forgive the expression, but they just really, they need a kick under the butt to get them going. И некоторые люди, извини за выражение, но им нужно, чтобы был просто хороший, чтобы был хороший удар по нужному месту, чтобы они проснулись и стали двигаться. And I hope tonight it's a pushing you in the right direction of entrepreneurship.
Мне хочется, чтобы сегодня, еще раз извините выражение, стал хорошим толчком для вас, чтобы вы двигались в сторону предпринимательства. So you can read through that list and maybe see which one of those are you are, and maybe there's some other reasons that I've not listed there. И прочитайте сейчас через этот список. И, возможно, есть еще момент, который не находится в этом списке. И просто посмотрите, какие сегодня есть возможные причины, из-за которого у вас есть неуверенность в себе на данный момент. For myself, it was 3 of those. The first one is that I felt I didn't deserve to be successful. That was mine. The second one. Для меня это был именно первые 3 вещи. Синдром самозванца, ощущение, что я не заслуживал быть успешным человеком. The second one for me was I was afraid of success. And that came out when I had a conversation with someone. And the person asked me, Marinus, aren't you afraid of success? And I thought it was ridiculous. И удивительно, для меня большой момент был, однажды человек задал мне вопрос, он сказал: Маринус, кажется, у тебя есть страх перед успехом. Я был в шоке, так. И я понял, что именно так и есть. The very next day, someone else called me, and in our conversation on the phone, this person asked me, Marinus, by the way, aren't you afraid of success? И на следующий день был телефонный звонок, и человек задает мне, из-за ничего, он задает мне вопрос: Маринус, разве ты не имеешь страха перед успехом? So I realized then on a subconscious level, I was holding myself back from being successful because I had a belief system that wasn't in line with God's plan for my life. Я тогда понял, что несознательно я держал себя назад, потому что я не мог верить, что у Бога есть настолько великий, чудесный план для моей жизни. And the last one is the lack of resources or the lack of money. And I'll share just this story with you. This is our one business that we're starting up. It's a pet food range. И вот последнее, которое вы там видели, это то, что я чувствую, что нет нехватка ресурсов у меня. И вот здесь вы видите, здесь есть уже новая компания, которую мы сейчас начинаем, мы уже его начали, по корм для собак. So what we've realized, I mean, you can see me on this photo. I'm so excited. This was one of the most exciting days of my life. Вы видели, что я там настолько вдохновлен. Это был одним из самых чудесных дней в моей жизни. Especially when we saw that the dogs that we feed, they would clearly prefer our food above the other food. Особенно, когда мы видели, что собаки явно предпочитают наш корм, нежели корм других производителей. So we've invested a lot of our own money into this project, and then our money ran dry. We couldn't launch. И мы инвестировали много из своих собственных денег в этом проекте, в этом бизнесе. И тогда у нас средства кончились, и мы не имели достаточно средств, чтобы начинать этот бизнес. And then we realized at this stage in time and history, we really felt, and it was confirmed over and over again, that God wants to put together strategic partnerships. Но тогда мы поняли, что именно сейчас, в этом периоде и времени, Господь хочет создать стратегических партнерских отношений с другими людьми. All right, so maybe you have a business idea, but you don't have the funding. Then we can trust God and be smart to bring you to the right partner so that your business can flourish. И, возможно, у тебя есть идея, а нет денег. И тогда можно доверять Господу, чтобы Он дал тебе партнер, который имеет хорошие средства, но без идеи. So the question is then, what can you do for now? And the answer is very simple, just focus on the next step. И тогда вопрос сейчас. Что мне нужно делать сейчас? И ответ очень простой. Это то, что надо иметь фокус на следующий шаг. Какой именно следующий шаг
я должен предпринимать сейчас. So point one just said, make sure you are well prepared. Right? Во-первых, все начинается сначала. Что отличает вас от остальных? Так что убедитесь, что вы лучше подготовлены, нежели других. So you can control the next sales pitch. You can control the next telephone call. You can control the next sales conversation. That's what you can control. Много всего ты не можешь контролировать, но то, что ты можешь законтролировать, это следующий звонок и разговор с клиентом. Это следующие презентации своего продукта. Каким образом, настолько качественной будет твоя презентация, настолько качественный будет твой телефонный звонок к возможному клиенту. Это зависит от тебя. Вот эти моменты находишься под твоим контролем. In one of our business trainings, we were encouraged to make the phone call that we are most scared to make. И вот у нас есть определенный модуль тренинга, и там, в этом модуле, нас вдохновляют именно, чтобы делать телефонный звонок к человеку, который мы боимся больше всех. Самый страшный телефонный звонок. Сделай его. You know what? People don't like rejection. You know, so they. Okay, yes, you go. Люди, никто не нравится отвержение. Мы не хотим ощущать на себе отвержение, да? Yeah, so they will not make the call because they fear rejection. И человек обычно не хочет делать трудный звонок, потому что у него есть страх, что его будет отвергать. And in that one session, there was a lady. They at the session they said, "I'll go out now and make the call that you are afraid to make." And there was one lady. There was one telephone call she postponed for 6 months. She postponed that call because she was too scared. И вот был определенный случай, когда женщина в течение 6 месяцев не могла делать определенный телефонный звонок определенному человеку, потому что был слишком большой страх, что будет отвержение. When she made the call, the person on the other side, "Oh, it's so good to hear from you. I was waiting for your call." И когда она наконец-то сделала звонок, то человек с другой стороны линии сказал: я так долго ждала тебя, так рад, что ты мне позвонила. And that single phone call turned into a multi-million dollar contract. Вот, и благодаря этого звонка, то она получила многомиллиардный контракт из-за этого звонка. Now, oftentimes when you look at other business people, they look very successful and they look like they've made it. You look at their website, it looks wonderful. You look at their social media, it looks wonderful. Но обычно, когда ты смотришь на других предпринимателей, ты видишь, что у них вроде все хорошо идет, их веб-сайт прекрасно выглядит, все у них просто так шикарно выглядит. But that's not the full story. Но это не полная история. On that website, they only share the highlights, but they are also failing from time to time. Но ты только видишь красивых вещей у них. Ты не знаешь, что у них также есть трудные моменты, они также проходят поражения, и очень-очень трудные моменты в своей жизни, в своих бизнесах. So I'm saying, what type of God would place a dream inside of you and desires inside of you and not make it possible for you to achieve? Я хочу тебе сказать, как же Господь будет вложить эти мечты и чудесные идеи внутри тебя, но тогда Он и хочет дать тебе возможность, чтобы они реализовались. All right. And so the last on this session is, what qualification do you need? The only qualification that you need is you have to have a dream and the fact that you have a vision and you can believe. И мы, конечно, знаем, что Бог весьма благ и велик. Итак, самое главное,
есть мечта у тебя. И если вера, что эта мечта, то, что есть от Бога вложено в твоем сердце, сбудется. All right, so remember I said you will fail in business, so there's often times that things will go wrong. И надо просто знать как факт, что однажды будет, иногда будет поражение в бизнесе, иногда будет какой-то день и просто ничего не получится. Это нормально. So this is not part of my presentation, but I just feel to share this following story with you. Это не часть своей презентации, но я хочу просто поделиться с вами маленький рассказ. A friend of mine, his father was in business, but he had financial investors, but the business was failing miserably. Вот, есть друг у меня, и его отец занимается бизнесом, и он работает с определенными инвесторами, которые сделали инвестицию в его бизнесе, а его бизнес вообще не получилось. Все пошло вниз. And they wanted to liquidate him. They wanted to go down. И они уже хотели ликвидировать его и просто закрывать его. So he spoke to his lawyer, he spoke to his bookkeeper, and they looked at a plan to save this business. И он разговаривал с своим юристом, он разговаривал со своим бухгалтером, и он просто подумал с ними, как они могут спасти этот бизнес. And they called a meeting with everybody he owed money. И вот он тогда сказал, хорошо, я буду встречаться со всеми людьми, которым я должен деньги. He says, I know I owe you a lot of money, but we've got a plan to rescue this business. But И он for, сказал, yeah, «Мгм». but for this plan to work, we need more money. И он тогда, что он делал? Он тогда встретился со всеми людьми, которым он так должен много денег уже с инвесторами. И он сказал, что я знаю, что я должен вам много денег. Но Да. есть план для успеха. И так выглядит план. Но этот план нуждается еще больше денег. Поэтому я прошу вас еще больше денег. So he was very brave. He sold the plan. They invested more money, and it turned out to be one of the huge success business stories. Он был очень храбр. Он продал свой бизнес-план. То есть он им сказал, вот мой бизнес-план, мне нужно больше денег. Они согласились, и тогда у него получился огромный успех. So, there are many books on how to write a business plan, how to succeed, how to sell, but there are no books about what to do when things go wrong. И интересно, есть много книг, которые говорят о том, как написать бизнес-план, как быть успешным и так дальше. Но нет ни одной бизнес-книги, которая говорит о том, а что делать, когда все идет по-плохому. Most entrepreneurs go what we call a near-death experience. Большинство из предпринимателей, у них было переживание, которое называется переживание близок к смерти. All right, so I don't want to go too deep into this. This is basically for larger businesses, but the bottom line is, if you go through such a stage, get yourself a good lawyer that is able to divide the business and you from one another. Но это возможно для бизнеса чуть побольше, но очень важно, когда ваш бизнес переживает такой околосмертный опыт, то необходимо найти хорошего юриста, который сможет помочь вам вывести вас как юридическое лицо из бизнеса. And then between your lawyer and your accountant and yourself, devise a plan on how to carry you through this time of distress. И тогда вместе с юристом и вашим бухгалтером разработайте стратегию, которая поможет вам пережить этот трудный период. And then the last thing I want to say about this is, don't rush, because there's still money coming in, but there's a fine line between trading yourself out of trouble and trading recklessly. И поэтому я говорю, важно здесь не спешить, потому что есть большая разница, хотя это очень тонкие линии между тем, чтобы выходить из проблем и для того, чтобы делать нечто очень неответственное. And on this next slide, point 4,
And this is a very, very bold step that you have to take. And Vusi Tembakwayo, from which I told you about, he did point 4. И вот после третьего пункта, который были торгуйте осторожно, четвертый пункт – это прекратите вести свой бизнес и попросите кого-нибудь другого, способного сделать это за вас. Так что не позволяйте себе быть слишком увлеченными своим бизнесом, именно своими эмоциями. So, as you understand, we are a lot of children, but one of my brothers is also a very, very creative entrepreneur. Еще один из моих братьев, он очень-очень творческий предприниматель. But currently, he's at a stage where he's too emotionally involved into the business, and he has to step back, otherwise it will fail. Но сейчас он слишком много вовлечен эмоциями в своем бизнесе, и он должен сейчас отойти от этого состояния, иначе его бизнес потерпит крах. I know this is very tough. It's very tough advice, but sometimes that's what you need to do. Итак, я знаю, что это жесткий совет, но иногда это то, что надо делать. All right, so we are nearly done with the PowerPoint, all right? Итак, мы почти все с PowerPoint, с презентацией. Right, so every single business venture or entrepreneurial venture starts with an idea. So if you look at all three of those things, the pen was an idea, the cell phone was an idea, the drone was an idea. Итак, все начинается с идеи, да? В начале ручка была всего идея, iPhone была всего лишь идея, дрон был всего лишь идея. So my question is, I wonder, the first person that ever thought about a pen, was that the person that invented the pen? И вот у меня есть вопрос для вас. Я просто думаю по себе. Человек, который придумал и который сделал ручку на самом деле, был ли он на самом деле самый первый человек, который думал о том, чтобы сделать ручку, или нет? So the question is, and oftentimes, you know, there was a time for the pen to be born. There was a time that the Было pen, время ручкой родиться. it had to come to earth. Было просто время, когда это должен был уже приходить на землю. Так же и iPhone или смартфон, так же и дрон. Есть просто время, когда это должен родиться на земле. So even if you had the first idea, it doesn't matter. It would have come to earth with or without you. Но вот есть определенные удивительные вещи. Они будут родиться с вами или без вас. Но в зависимости от вас, где вы будете находиться в этом. And often in those ideas, there's a massive blessing locked up in that idea. И, конечно, всегда, когда есть чудесная идея, то в этом есть включено прекрасное благословение для вас, если вы будете реализовать его. So my question to you is, how many ideas have you had that has died because of you not taking action or because you ran into trouble and problems? И мой вопрос к тебе, сколько идей были уже у тебя на сердце, и они умерли, потому что ты никогда не предпринимал шаги действия или появились проблемы, и из-за проблем ты уже остановился. And I want to say again, remember, God has a blessing for you in store, but He needs you to work with Him. If He provides you with an idea, He expects of you to take that idea and work with it because He's given that idea to you. И еще раз я хочу повторить, что Господь имеет великие благословения для вас, и часто эти благословения находятся в определенной идее, но Он хочет, чтобы ты брал эту идею и стал двигаться с этим, чтобы реализовать ее. You know, I have wonderful parents, and like you've heard, they were involved with the Russian world for many, many years.
И у меня есть чудесные родители, как вы знаете, они работали там в русском язычном пространстве около 25 лет. But I'm sure they weren't the first people to be called to that area. I'm very Но, confident that other people called before them who said no. но я уверен, что были много других людей, которые были призваны работать в этих территориях и миссионерство там, но они не сказали «да» Господу, а именно мои родители, они сказали «да» Господу. And because they pushed through, I mean, if I have to explain to you what it took from them to push through, that's a story on its own. But it unlocked an avalanche of blessing towards the Bell family. И вы знаете, они должны были предлагать огромные усилия. Если бы было время, я мог бы рассказать вам, сколько они должны были предлагать усилий, чтобы реализовать эту мечту. Но из-за того, что они этого и делали, то это высвобождало огромное благословение для нашей семьи. I really see a picture of God waiting for you to start to work with Him. Я действительно вижу, как Господь, я вижу эту картину, как Господь ждет тебя, чтобы ты стал работать с Ним. And I hope I'm able to convey some of the excitement I just feel about this Russian-South African connection, but also simply the Russian revival, economic revival. И я надеюсь, что я могу передать вам, настолько я имею вдохновление внутри сердца своего, не только относительно моста ЮАРа России, но относительно экономические пробуждения, которые сейчас увидит Россия. Right, then this is just something else. Sometimes a entrepreneurial idea doesn't have to be brand new. It can be a convergence of existing ideas. И иногда идея у тебя может быть не новой, совсем новой, свежей идеей, но это просто конвергенция идей, сочетание разных идей. For instance, on the left, I remember when I was young, when we went shopping, the bags on the left-hand side, that brown bag, that was the bag where they packed our food in that brown bag. Допустим, давным-давно, когда я еще был мальчиком, то я помню, что вот наши упаковки, когда мы ходили в магазин, это было просто такой коричневый простой мешок, который мы использовали. The middle picture is normal gift paper wrap. And what this А person, здесь в средней картине мы видим уже хорошая бумага для подарков. and this entrepreneur married the two products and became gift bags. Вот, и вот определенный предприниматель, он взял элемент 1 и 2 и сделал из этого номер 3. Такие красивые подарочные сумки или подарочные мешки. All right. So the next slide is then why entrepreneurship? И следующий вопрос. Почему предпринимательство? You can read through that. Hugo, I'm not going to discuss everyone in depth there. Right. Да, предпринимательство часто называют основной драйвер экономического роста, стимулирование, трансформации, создание новых рынков, создание работы, инноваций и создание богатства. Предприниматели часто играют ключевую роль в разработке идей и решении проблем при создании новых продуктов. И вот поэтому предпринимательство так важно. Yeah, and I'll give you one example. You know, there's a small town in South Africa called Kathu. Вы знаете, есть маленький город в ЮАР, который называется Гату. And they found iron ore in that region. И однажды кто-то находил там железные руды в этом регионе. It was a very poor society, but now that the iron ore has been unearthed, it is amazing to see societies where nobody lacks anything. Everyone has their needs met. Everyone. И весь этот регион был бедный регион, а сейчас весь этот регион процветает. Люди находятся в хороших состояниях, процветающие.
из-за того, что кто-то там находил железо. Right. And so a very important thing that you have to understand, oftentimes entrepreneurs, they are not into products, but they are more into bringing solutions. It's not the product per se, but the solution they want to bring. И тогда очень важный из последних моментов, которые я хочу вам передать, это то, что предприниматель не просто создает каких-то продуктов, но он создает решений. И это должно брать все наше внимание, чтобы мы могли создать творческие новые решения для людей. Right, so I'm going to share with you two last examples, and then we can open for questions. Два последних примеров, и тогда мы можем уже перейти на блок вопросов. So the first entrepreneur, she's connected to vanity, and I'll explain what I'm saying right now. Но вот первый предприниматель, то она связана, может быть, с какими-то вещами, которые кажутся не очень важны, как это тщеславие, но вот. But this woman, she's a billionaire today. Но сегодня она миллиардер. But and so I'm a little bit shy to share what she does, but I'll share the story. You know, И women немножко стыдно мне поделиться о том, чем она занимается, но вот ее история. women likes to look good. I mean, who doesn't want to look good, right? Женщине нравится выглядеть красиво и хорошо. Ну, кому не нравится. And she saw as she became older, especially when she wear pants or so, it doesn't look good on her body. You know, her body doesn't look good for her. И вот она стала заметить, как она старела, как все мы, как она взрослела, то она видела, что ее брюки уже нехорошо сидели на нее, как всегда раньше. And one day, what is psychosis? You go. So one day she cut off the legs of a psychosis, and И однажды она просто убрала как часть носков у себя, and she put that stockings on underneath the clothes she was wearing. и вот от этих женских носков она просто одевала их на себя под одеждой. And she saw, but that product was ironing out her body beautifully. И она видела, теперь одежда уже хорошо сидит на моем теле, как будто у меня совсем молодое тело сейчас есть. So she developed this product in secret. She said, I realized I had to keep my idea, I have to keep it quiet. И она поняла, что она должна полностью в секрете разрабатывать этот продукт. И так она полностью, никто не знал, она не задала никаких шумов, она разрабатывала эту новую, скажем, одежду, под обычной одеждой, чтобы верхняя одежда сидела хорошо на теле женщины. And she says for 1 year, she only spoke to lawyers and designers and the product developers for 1 year. И она говорит, в течение 1 года она работала только с юристами, только работали с разработчиками этого продукта и с такими людьми, и все. Now she had this wonderful product and she wants to sell it, and she's very bold and she started to call people that's in the clothing industry. Но вот теперь у нее был хороший продукт, и тогда она взяла храбрость, и она стала созвониться с крупными производителями по одежде. And one of the biggest clothing stores in the country, the CEO, she got hold of there and said, right, if you fly to me, I will see you for 10 minutes. И вот тогда она все-таки могла дозвониться до руководителя одной из самых крупных компаний по одежде. Эта женщина, руководитель, ей сказала, хорошо, если ты будешь идти ко мне, то я дам тебе минут 10. She said, after the first 3 minutes, she saw this lady was not interested in what she was telling her.
Она говорит, спустя 3 минут разговора она увидела, что этот руководитель совсем не было интересно, о чем она говорила. Then she told her, listen, come to the bathroom with me and put on this product. И она тогда сказала, хорошо, пойдем в ванную с собой, в женскую, и ты просто попробуй на себя эту одежду. She was very bold, and that day the contract was signed. Она была очень храброй, руководитель попробовала на себя эту штучку, и она настолько вдохновлена была, что тут же и там она уже подписала контракт о сотрудничестве. But that wasn't the end of the story. Но это еще не конец истории. She told her friends, my product is on the shelves, and I am giving you money to go and buy my product. Она говорит тогда, она сказала своим друзьям, друзья, вот есть новый продукт от меня, который прямо там находится в магазине. Вот, я дам тебе деньги сейчас. Вот деньги, возьмите деньги от меня, идите и купите себе эту штуку и попробуйте ее на себя. She went to the shops and make sure that all the products are visible. She shifted things around to make sure that the product is clearly visible. Она даже пошла по магазинам, и она так сделала, чтобы ее продукты были очень, очень видно для всех клиентов. All right, so you can go read about it. I will send the link as well to Nick. You can share that with you. The next person. И вот вы также увидите эту ссылку для себя. The next person, and then I'm nearly done, is called Jonathan Thorne. He developed a technology that was very useful. Вот и Джонатан Торн, вот он разрабатывал эти хирургические щипцы. He saw that surgeons, when they operate on people, they use these instruments. But the problem was that the instrument, it stick to human tissue. It was difficult to maneuver because it stick to human tissue. И вот он видел, когда хирурги работали с обычными ножницами, то что-то не получилось у них, потому что там человеческая кожа всегда как поклеивал на них. И они не могли хорошо работать с этими ножницами. Then he designed a new type of, let's say, metal on the front part of this instrument that doesn't stick. It slips very easily. И тогда он разработал новый металл, который совсем не липкий. И это дал конкретное решение для проблемы. So he had this wonderful product, but only a few doctors were using it. Но это был классный продукт, но всего несколько врачей использовали его. Then he thought, but who can really use it? And then he saw the surgeons that might use this really good are neurosurgeons that works in the brain and works in the spine. Вот, и он видел, что некоторые врачи его работали, использовали, но мало. Но тогда он подумал, кто действительно захотелось бы использовать эти хирургические щипцы. И он понял, что именно неврохирургов. И тогда он именно сосредоточился на неврохирургов. If they want to remove a tumor from the brain, they cannot afford for any brain tissue to come with the tumor. И, конечно, у них очень-очень тонкая работа. Если им нужно было убрать, допустим, опухоль из мозгов человека, тогда, конечно, они абсолютно нуждаются в щипцов, которые будут совсем не липкие. That became a huge success. И когда он этого делал, то его продукт стал огромным успехом. Then the last one it was Philip Knight and Bill Bowerman. Вот и последний у нас пример, это Филипп Найк и Билл Бауэрман. Who founded Nike. And so what happened, there was a coach and an athlete. He was a long distance athlete. And Основатели Найка, конечно, и вот один был дизайнером, а другой он был атлетом. They got a lot of injuries, and they thought, because of the long distances, they were running on uneven roads, stones, and sticks. So they designed a shoe that got a thicker sole, and it's wider for the long distance runners.
И они просто увидели, что у марафонистов была большая проблема, что их обувь, их недостаточно защитили, их кроссовки. И тогда они сделали этих кроссовок, где база кроссовки имеет, она более мягкая и более широкая, именно для марафонистов. It was a huge success, and from there on, they expanded their range to other type of shoes. И это стало огромным успехом, и оттуда они уже расширяли свою коллекцию кроссовок, чтобы также работать с другими спортами. And I think you remember the tennis player John McEnroe and the Я basketball думаю, вы player, помните теннисист Джон Макенроу, and the basketball player Michael Jordan. Майкл Джордан, точно помните, у баскетбола. And that took the brand to the next level. И вот они использовали Nike, и тогда Nike стал просто всемирным продуктом. So the question I end off is tonight, what problem were you created to solve? Итак, в заключение, какую идею Бог вложил в вас, то есть для решения какой проблемы вы были созданы. You know, in the town where I lived, there was 3 incidences what happened to me. For instance, I was driving in town and I saw an open piece of land in town. Вот, допустим, в том городе, где я жил, были 3 конкретных случаев, которые я ярко помню. Однажды я был за рулем машины, и я там увидел открытое поле. Это был кусок земли, который стоял на продажу. I told my brother, on this piece of land, a shop that will work here it's a very well-known grocery brand shop called Pick and Pay. I said a Pick and Pay will work very well on this piece of land. Let's buy this land. Я сказал своему брату, вот большой магазин Pick and Pay, они находятся по всей ЮАР, продуктовые, такие крупные мега-магазины. Здесь очень хорошо сработал бы, если бы здесь был Pick and Pay магазин, комплекс прямо на этой земле. Давай, брат, давайте будем выкупить эту землю. He didn't want to buy the land, and someone Он не else хотел купить землю, кто-то другой купил эту землю. Someone else bought it and put up a Pick and Pay, which is a huge success today. И кто-то другой купил эту землю и поставил туда именно этот мега-магазин Pick and Pay, и сегодня этот огромный успех. Close to where we live, there's a piece of land. I drove past that. I told my wife, on this piece of land, this will be very good for a truck stop. You know, where long-distance trucks stop and park in the evenings. Второй случай, недалеко от нашего дома, по дороге есть определенный кусок земли. Я всегда сказал своей жене, этот будет конкретно хорошая как остановка для грузовиков, где они могли переночевать и переправляться и так дальше. Именно здесь это было бы идеальное место для грузовиков. 6 months later, there was a truck stop. Спустя полгода там именно было место для грузовиков. All right. So what I'm trying to say is, God places ideas in you. Итак, And еще раз я вам говорю, Господь вложил идеи внутри людей. on this picture on the screen, to me, it's bringing heaven to earth. Внутри тебя. И для меня это именно так. Что делать, чтобы небо было на земле? Because every idea comes from heaven, and we need to co-work with God to manifest it on the earth. Потому что каждая хорошая идея идет от Бога. И мы должны просто работать с Богом, чтобы мы увидели осуществление ожидаемого, именно осуществление этой идеи, реализацию ее здесь на земле. And that's the end of my presentation for tonight. И вот, пожалуйста, моя презентация для вас сегодня вечером. I think we can go to questions, Hugo. Вот, пожалуйста, теперь есть возможность задать вопросы. Welke presentation afval. Or any comments, you guys will make. Вопросы, какие-то комментарии, пожалуйста, задавайте. Во-первых, я хотел бы сказать огромное спасибо Маринусу.
Firstly, I want to say big thank you to you, Marinus. За его богатый опыт и за его желание делиться этим опытом с нами, и за его веру в For your нас. rich experience and for your desire to share with us what you have experienced. Мы тоже верим, что эпоха предпринимательства в России, она только начинается. We absolutely believe that the season of entrepreneurship in Russia is now only starting. И что этот мост между Россией и ЮАР, он будет построен, и он будет работать, и он принесет много плода для царства. And that this bridge that's being built between South Africa and Russia will work, and it will bring lots of fruit in the kingdom of God. Да. И, Анастасия, поможешь с вопросами? Может быть, самые важные вопросы мы можем озвучить из тех, что уже прозвучали? Ну, да, And я Nastya, тебе, if you could please help a bit with questions. да, я их собрала, тебе отправила, но если ты хочешь, давай я озвучу. Okay. Угу. Тогда такой вопрос. Маринус, твой взгляд, на чем важно фокусироваться настоящему предпринимателю? Okay, what would you say should be the main focus of the true entrepreneur? Okay, that's a very important question, because the question is always, is an entrepreneur born? Is he made or is he born? You know what I'm saying? So Очень важный вопрос. И, конечно, есть еще важный вопрос. Рождается ли человек предпринимателем или становится ли человек предпринимателем? So I believe there are people, they've got there's an intrinsic entrepreneurial mindset. И я верю, что бывают люди, у них просто есть такое мышление предпринимателя, But they haven't had any exposure. но у них просто не было опыта, не было возможности реализовать его. So for instance, in our house, my dad was a pharmacist and my mom looked after the children. Итак, в нашем доме, в котором я вырос, мой отец был фармацевт, а мама заботилась о детях, домохозяйка. So although we had this entrepreneurial inclination inside of us, there was no stimulation towards entrepreneurial activities. И поэтому, несмотря на то, что у нас, как братья, было как дарование быть предпринимателем, у нас не было примера ни от отца или от мамы о том, как заниматься его. So people would tell me, yes, you've got such wonderful ideas. Where do you get your ideas from? А люди часто мне сказали: о, у тебя такие хорошие идеи есть, откуда твои идеи? But an idea is only as good as the action behind the idea. Но идея только настолько хороша, настолько у меня были конкретные действия, которые стоят за эту идею. So I wonder, there's sometimes an entrepreneur, you get two types of entrepreneurs, like Elon Musk, that has multiple and various types of business ventures. Есть два вида предпринимателей, как Илон Маск, у него есть разный, широкий диапазон разных компаний и идей. Then you get another type of entrepreneur like KFC, Colonel Sanders. There was И когда мы смотрим на KFC, курица, так называемый Colonel Sanders, американец, это конкретно одна идея. He was laser focused on one idea, chicken. У него был лазерный фокус только на одну идею. And he got creative within the chicken industry. You understand what I'm saying? И тогда он стал уже иметь творческое мышление для индустрии, для куриц. So remember I told you at the beginning, I'm also part of the training entrepreneurs or aspiring entrepreneurs. Вы помните, что я вам сказал, что то, чем я давно занимаюсь, это именно обучением желающих стать предпринимателями. And the moment you start to open their eyes about possibilities, because entrepreneurship always starts with, where's the gap in the market? Where's the opportunity? Can you see the opportunity? Самое главное, это чтобы их глаза открывались на возможности, какие пробелы есть на рынке сейчас. А этот пробел в рынке, это есть возможность.
I mean, this is maybe just a ridiculous example, but if you drive in the snow, a lot of cars, you know, they're sliding on the snow. И вот, может быть, это немножко дикий пример, но когда ты находишься за рулем в снеге, то снег очень скользкий, и это опасно для машин. So, but my immediate question is, isn't there a product to be developed that's able to dissolve that snow very quickly as it falls? You know what I'm saying? It's just a wild idea right now. И, допустим, и тогда мы знаем, что есть продукт, который может растворять снега очень быстро и льда, и тогда, пожалуйста, есть бизнес-идеи, есть предпринимательские возможности. But some of those very poor people, if I say, you have to understand, the South African context of poor is very poor. И надо понять, что то, что в ЮАР называется бедным, это действительно очень бедный. So the one guy, he was homeless and he didn't have a job. He came to the course and we said, right, where's the gap in the market? And he saw in the winter times in the Cape province where he stayed, the people, they get very cold, and especially their feet get very cold. И вот к нам приходил ко мне на курс один человек бездомный, и он заметил для себя, что зимой в ЮАР, в провинции Кейпа, там люди находятся без обуви, без носков, и им было очень холодно. So he designed a very well-known sheepskin sort of slipper with nice warm wool that became a bestseller in South Africa. You know, И вот так, да, я знаю, они тоже есть у меня в шкафе. И тогда он сделал, потому что не забудьте, что южноафриканские дома без отопления, да, и он тогда сделал дизайн определенной тапочки, но эта тапочка из шерсти, очень хорошая тапочка, и это стало успешным продуктом по ЮАРу. И, кстати, у меня в шкафе также есть такие тапочки. I say that I also have such Yeah, slippers, well, of course, in my. yeah. We all have it. Yeah, we all have it. Wow. So the important thing here is that I have to say some people are born to not be entrepreneurs. They shouldn't be И entrepreneurs. бывают люди, они просто рождаются так, что они просто не являются предпринимателями. We need secretaries. We need, you know, your normal day-to-day workers. Otherwise, if everybody was entrepreneurs, nobody would have done the work, you know. И нам также нужны водители автобуса, нам нужны личных ассистентов и так дальше. То есть нам нужны люди, которые не обязательно являются предпринимателями. Есть такие люди. So I was a school teacher, and I felt in my heart the teaching profession to me was wonderful, but inside here I felt there must be something more. И вот давным-давно я стал работать как учитель в школе, но я все время чувствовал у себя в сердце, я подумал, прекрасно быть учителем, преподавателем, но у меня на сердце были определенные бизнес-идеи. So I'm giving a very long answer, but maybe you're sitting there and you think to yourself, you know what? I feel like that. I'm frustrated, and I don't know why I'm frustrated. And it's maybe because the entrepreneurial thing is in you, and you didn't have a name for it, but now you know. А если вы находитесь, и вы там сидите, и у вас есть определенное как раздражение внутри себя, я должен чем-то заниматься, я имею каких-то идей, то это говорит о том, что ты предприниматель, и ты должен двигаться по этому видению. I hope that answers the question. Надеюсь, что это немножечко отвечает на вопрос. Да, Маринус, спасибо, потому что это была серия вопросов, и ты в большом ответе ответил на эту серию. And so it's good, Marinus, because we had a whole list of questions, and you have already answered many of those questions on the list. Пойдем дальше. And further we go. Такой конкретный вопрос. Вот как понять, что идея, которую задумывает человек для бизнеса, она будет иметь успех? Есть ли какие-то критерии? Как ее проверить, что этим стоит заниматься? How can you test whether a specific idea will be successful? How can you just really do a test on it and say, will this really be a successful idea if I would run with it?
it's actually a very good question. You know, my brother once he had an idea. It never lifted off, but he had it made. He had the product made. You know when you carve onions, Ну вот, допустим, у моего брата, у него была конкретная идея, и он даже сделал этот продукт, но это никогда даже не пошло. Вы знаете, когда вы чистите там лук, то слезы уже текут. And Ага. then the tears is running, okay? Да, и слезы текут, да. So, but he found out when he put on swim goggles, you know, and the onions doesn't meet his eye, the flavor doesn't meet his eye, there's no tears. И вот он просто увидел, что когда он надевает такие плавательные очки, тогда, конечно, когда он надевает плавательные очки, тогда уже ничего не мешает его глазам. So he called the product onion specs. И тогда он называл этот продукт что-то вроде луковые очки. It was a brilliant product, but he was the only one that used it. Но это был отличный продукт, но никогда даже не пошел с ним. Yeah. So you know, today it's very easy with the social media and to have social experiments. So Сегодня очень легко благодаря социальным медиа, что ты можешь иметь какие-то эксперименты и проверять на аудиторию. so if you look at that, I don't know if you're familiar with that program called Dragon's Den. Вы знаете драгоновый кубок, где люди могут презентовать своих идей возможным инвесторам. Yeah, people that pitch their entrepreneurial ideas and then the investors can invest or don't invest. Есть пару миллиардеров или пару миллионеров, которые являются инвесторами в начинающих компаний, и тогда человек, новый предприниматель, может презентовать свой продукт, и тогда он может привлекать инвестора, чтобы возможно инвестировать в его продукцию. Я уверен, что есть похожие в России тоже. Но вы знаете эти программы, да? And I saw that I went to see, because normally you're excited for the person whose product is invested in, but I went to see which products wasn't invested in but still was a success. И вот есть много людей, которые во время этих программ, телевизионных программ, они презентуют своих бизнес-идей, и тогда инвестора, возможно, говорят, да, никто не хочет вкладывать в этом. И я пошел и сделал просто исследование. Я посмотрел на тех идей, которые они презентовали, и никто не инвестировал в них, а кто из них все-таки стал успешным. Yeah. And so what I'm trying to say, sometimes, you know, you come through, you have idea, but you come to closed doors. That's not the end of the road. So that's point number one. But not point number two. If I have an idea, what I personally do, I go to my own mentors, who is also successful in the business world. And I go to my own friends who is in the business world, or I go to people who is probably my target market. So the target market for onion specs would be housewives or women. And I go to them and say, use this product. Итак, своих идей я буду проверять, во-первых, на своих наставников, потому что у меня есть конкретные бизнес-наставники. Я проверяю на них своих идей, и тогда, конечно, целевой рынок. Я тогда обращаюсь к ним, и я попробую на них этих идей, чтобы услышать от них их мнение. I'll give you one example. There was a guy, he was a diesel mechanic. He worked on the mines with the diesel engines of all those huge machines. Один пример, вот человек там в шахтовой компании работал в ЮАР, и он был механиком, дизельный механик, и он работал с этими большими двигателями. And he saw one of the diesel filters was getting dirty very easily, and that caused engine problems. И он видел, что у двигателя был слабость, и был определенный фильтр, и этот фильтр очень быстро набрал грязью, и из-за этого эффективность большого двигателя быстро спустился.
So he designed a type of filter. So it took him a lot of time. He designed a filter that was cleaning itself, and he took out a patent on the product. И тогда он разработал фильтр, который очищает себя, самый очищающий фильтр. Он разработал, и он тогда взял патент на него, и тогда... So he saw the gap and he sold that patent for 25 million rand. That's many, И many, тогда many. он продал всего идею он продал на 25 миллионов рандов. Это 125 миллионов рублей. Всего лишь идеи он продал. И вот, пожалуйста, 125 миллионов рублей. Yeah. So I mean, that's what I said. Just try. Don't. I have a lot of ideas. Not all of them are winners, you know. But I've got a У меня team. есть много идей, но не все из них такие хорошие чемпионские идеи. Я должен проверять их. But don't stop at number one. Но не остановись первым, который не работает. Продолжай, еще идеи. You know, a baby, when it learns to walk, it would stand there, would fall down. When it falls down, it says, "Oh, I failed. I cannot walk." It tries Представь again. себе, если ребенок пытался ходить, сделав первый шаг, там упал ребенок и решил для себя: все, ходить никогда не буду. Представь себе. So oftentimes people ask me, what's the most important thing in business? Is it the business plan? Is it the sales? What is it? И часто люди задают мне вопрос: а что является самым важным моментом в бизнесе? Это именно план по продажу или это бизнес-план? Что является самым главным моментом успешного бизнеса? I would tell them two things. Я всегда говорю две вещи. A sense of urgency. Должно быть ощущение спешности или срочности, что нечто, то, чем я буду заниматься, это срочно. Должно быть ощущение срочности. Laser sharp focus. И тогда лазерный фокус. Очень-очень сильный фокус. And the second thing is consistency. И тогда следующее – это постоянство. I was so inspired when Oleg and Nastya visited South Africa, and they shared they shared how their business was born. And I mean, you can ask them. The people would ask them, "How were you able to do so many things in such a short space of time and do it excellently?" Я был так впечатлен, когда Олег с Настей посещали ЮАРом и увидел, насколько они успешны. И люди тоже задали им вопрос: как вы могли добивать успех в такой небольшой срок времени? It's a sense of urgency. It has to happen now, and laser sharp focus, and I'm consistent in pushing through. Это было, во-первых, чувство срочности. Это должен происходить сейчас, срочно. То, чем мы занимаемся, наш ответ для проблем. И тогда лазерный фокус и постоянство. Да. Спасибо большое, Маринус. Thank you, Маринус. Это очень великолепная сессия была. This was an excellent, great session. Очень много мудрости, и эта видеозапись останется у русскоязычных пользователей. There's so much wisdom in this, and this recording will stay behind for the use of Russian users. Мы ведь верим, что еще очень много людей, они получат для себя благословение из этой записи. And I believe that many, many more people will receive the blessing of this recording. Наше время подходит к концу. And our time is now closing into an end. Есть еще ряд вопросов, которые задавали люди. Может быть, мы сделаем следующим образом. And I see that there's still a whole list of questions that people have asked, and I suggest that we do it in the following way. Мы отправим эти вопросы Маринусу, чтобы он мог просто ответить на них, и мы потом его ответы опубликуем в наших каналах. Если Маринус... We will send all these questions to Marinus. He will give them the answers, and then we will publish the answers on our publications on our website.
Да. И есть один вопрос, который я хочу прокомментировать сейчас в завершении этой встречи. And there's one specific question, and I would just like to give a bit of comment on it as we are closing our session. Антон задавал этот вопрос. Он сейчас живет в Швеции. Anton gave this question. Anton is now living in Sweden. И вопрос был о том, есть ли некоторые виды бизнеса, которые можно масштабировать сейчас в Европе. Примерно так. And he's basically asked, what type of businesses would you now franchise out or scale into Europe? И это именно то, ради чего мы делаем этот проект. And I just want to say that question of you, Anton, it's for this reason we are doing this project. Это для того, чтобы, во-первых, развивать мышление предпринимателя. It's so that it could develop the thinking of the entrepreneur. И, во-вторых, осуществлять партнерские проекты. And also so that we could start to do a whole range of partner projects together. И мы будем говорить об этом на наших последующих встречах, потому что есть уже реальные проекты, которые можно масштабировать в Россию и в Европу. And we will continue to talk about this in our next meetings because there are already specific projects that we are working on as we are speaking now, both for Russia and South Africa. Вот сейчас мы только начали этот разговор. Пожалуйста, друзья, приходите на последующие встречи. We have right now only started this conversation, and I want to ask your friends that you will come to our next conversations. И у нас будут в гостях другие партнеры из ЮАР, которые будут делиться своим опытом и своими идеями для развития бизнеса и в России, и в Европе. And we will have different guests from South Africa who will share their wisdom and from their experience so that we can start to see that happen in Russia. И, Маринус, есть такой запрос тоже, чтобы, может быть, Маринус прислал нам информацию, которую мы сможем разместить на канале Центра развития предпринимательства «СВОЕ ДЕЛО», который мы ведем, о возможных вариантах продуктов. Он показывал сегодня корм для собак, что-то еще, вот то, что он развивает, да, чтобы мы могли вот просто хотя бы пул возможностей обозначить и собрать вопросы. То есть вот условно говоря, допустим, в тех направлениях и продуктах, которые у Маринуса есть, чтобы мы могли получить запросы и уже вот думать о том, как это все соединять. Торговое предложение – это уже в частном порядке. Давайте мы будем моменты обсуждать. Нужно торговое предложение. Yes, and so afterwards we will talk. What Anastasia is saying, Marinus, is that they would really love to find out what are the opportunities specifically for all your products, starting with the pet food. And so Alex said that we will definitely still continue discussing that. Yeah. A last comment from my side is that everybody on this call would really invite a friend or those who they feel that needs to get into this community, because it's going to become a community and a movement, so that we grow this community, not only from the Russian side, but also from the South African side. И конкретный просьба от меня, это чтобы каждый из нас здесь пригласили еще тех людей, которых мы видим, должны стать частью этого сообщества, потому что это то, что здесь строится, это сообщество, это движение. И также мы будем пригласить людей из Южной Африки, подобных людей, чтобы также участвовать на этих сессиях. Because I see two things. One is obviously import and export, but also Я вижу импорт-экспорт, конечно. And partnerships, import-export партнерство. And the raising up of entrepreneurs, the training and development of entrepreneurs. И тренинг, и развитие предпринимателей, как бизнес тоже. Спасибо. Спасибо большое, Юга. Спасибо большое, Маринус. Thank you, Yuga. Thank you, Marinus. Это была очень важная встреча. И
также спасибо всем участникам нашим. Спасибо тем, кто будет смотреть это в записи. Мы будем завершать, наше время подходит к концу. По откровению от Бога мост Россия ЮАР строится, его время пришло. И на наших встречах последующих будут другие наши друзья, партнеры из Южной Африки, это предприниматели, это посвященные Богу люди, которые строят свою жизнь, свое дело на основании Божьих принципов в Царстве Божьем. И мы верим, что этот проект, он обогатит и сообщество в России, и сообщество в ЮАР, и поможет родиться многим проектам для Царства Божьего. На этом мы будем завершать. Друзья, спасибо большое всем, кто дожил до конца в прямом эфире. И мы передаем привет всем, кто посмотрит записи. Спасибо за ваши комментарии в чате, за ваши вопросы. Все вопросы мы сохраняем и будем над ними работать, потому что это важно, чтобы приходило понимание, ясность, и мы могли развиваться в том деле, которое нам поручает Господь. Юго, Маринус, в чате очень много пишут благодарности вам и пишут, что есть большая ценность. Поэтому мы с вами вместе открыли Новый год 2024. Спасибо, что нашли свое время и посвятили себя этому также. Спасибо вам за эту великую привилегию. Да благословит Господь вас и да благословит Господь Россию. И благословение для Южной Африки. До встречи, друзья, с Богом. Love you, bless you. Thank you very much.